Курнул, но вроде не навоз. Я так и не понял, зачем это вот эти херни? Кентишка дунул паровоз. Правда что? Ну что могу сказать, вы, афганка, да повеселей. А так сидим, глядим в окно. Прибило так, что все равно. Дымок, пошел по комнате дымок. Дымок окутал потолок. Дымок, пошел по комнате дымок. Вдруг сзади кто-то нам